Скажи, зайчик, какой будильник вас будет, да? Какой будильник будет вас? Какой? У нас плохой будильник. Плохой, да. Разбудила девочку. Ну, вот такой. Ну все, маленький, все. Сейчас мамочка закроет одеялом. Да, моя девочка, мама укроет мою ласточку одеяль. Да, моя девочка, все. Ну, плохой будильник будет, плохой будильник. Да, лапочка, да, моя крапочка. Ну, будильник. И Левушку плохой будильник. Ну. Плохие будильники. Так разве можно, чтоб так будили деток?